Дорогие товарищи, но неужели я скоро отдам эту машину? И вот, дорогие товарищи, машина уже на месте. Да, уже у меня не повернется язык назвать ее металлоломом. Конечно, это не супер машина, но и далеко не металлолом. Буквально пару минут назад я это дело загнал. Это дело, я имею в виду машину. И посмотрим теперь, как я ее вчера собрал. Капотяка, фары, морда. Все в зазор. Закрывается, не надо ничего давить под своим весом, так как капот большущий. Ему достаточно хлопнуть и закрыться. Все, бампер установлен. Передок полностью сделан. Я имею в виду, все закручено, все затянуто. Все, больше тут ничего делаться не будет. По зазорчикам даже, я скажу, и неплохо. Не супер. Но с этой стороны вообще хорошо, так как китайская вообще. И тут я еще делал, как видно, теперь зазорчики. Ничего тут не видно, что где-то что-то заходит, выходит. Все четенько. Тут все четенько, все. Тут все четенько, все. Но так как это китайская фара, китайский бампер и с крылом оригинальным, то тут немножко не так. Немножко торчит фара, немножко неправильный угол. Все. Тут вроде хорошо. Тут, вот, как я сказал, угол немножко выпирает. Ничего я сделать не могу. Если подсовываю фару, не сходится вот здесь. Если отсовываю, сходится здесь, не сходится здесь. Все, больше от меня тут лучшего не ждать. Зазоры, все хорошо. Закрывается, открывается, нигде не черкается. Лампочку я вывел, так как тут было дело, не знаю, был тут поворотник или нет, не помню. Но здесь, наверное, все-таки он был. С той стороны, так как с той стороны даже оторваны. Нету даже вот этой части, все там оторвано. Поэтому я там не буду ни защиту ставить, ничего. Тут все установлю как защита, если есть. Тут все нормально. С той стороны еще нету вот этого уплотнителя поролонового, который ставится, чтобы не закидывало. Поэтому с той стороны пускай ищет сам. Сзади уже, как я сказал перед этим, все было установлено. Единственное, я ее захлопнул. Открывается на электрический. Чтобы электрически открыть, нужно обшивку повесить и на кнопку нажать. Можно снутри, но не хочу. Она свежепокрашена. Сейчас я буду лазить. Там у меня и ручки лежат. Поэтому фонари я успею всегда. Этот отполирую. Вернее, замотую, установлю и на машине отполирую. Этот нормальный. Все тут замечательно. Все по зазорам. Все тут теперь четко. Мусор, конечно, есть. Это ерунда. Но зато все по зазорам. Ничего не ниже, не выше, все хорошо. По стеклам надо немножко отмыть, очистить. Оно вот буквально пальцем, это на пыльчики мелкие, это я потом. Так, стекла потом надо, где-то что-то, потолок надо закрутить хорошо. Так, начну с чего. Самая ответственная работа — это установка ручек, так как они уже ремонтированные, гайки, которые, не знаю, хорошо они держатся или нет, ну, вроде на испытаниях хорошо. Поэтому нужно найти болты, чтобы хорошо заходили, нарезать на них резьбу, если вдруг что, чтобы один раз закрутить хорошо и забыть. Это основное. Ну, а все остальное потом уплотнители, все, молдинги, зеркала в последнюю очередь, так как они лопоухие. Так, потом сюда молдинг установить, сюда жабо установить. Вот этих не было, так как капот новый был. Здесь больше ничего не устанавливается. Ну и так, мелочь. Вот эти вот накладки. Само собой. Дворники установить. Что еще? Ну там по ходу оно покажет. Я думаю, уже работа идет к завершению. Надеюсь, я ее скоро соберу и избавлюсь. Как видно, дорогие товарищи, обшивки, которые мне понадобятся сейчас, на данный момент, я занес в первую очередь. Ну и по ходу уплотнители на потолок, ручки, фонари занес, чтобы собрать дверные ручки. И заметил я такую вот вещь. Сразу не замечал. Оказывается, машина была серебристая, но она уже выкрашивалась в серебро. Так как видно на ручках, на вот этих уплотнителях, которые не снимались. Выкрашивалась она уже в серебро как минимум один раз. И как минимум один раз выкрашивалась в черный цвет. И поэтому так я их устанавливать не буду. Я сейчас вот это аккуратненько все счищу, насколько смогу. Не знаю, одна или нет. Я пока видел одну. Ну, наверное, я думаю, все.
Вот здесь вроде бы так не видно. Ну тут одна, по-моему, с них снималась. Вот тут видно вот серебро. Вот уже вторая. Ага, и вот кусочки серебра. Да, одна тут снималась. Ее смогли открутить, поэтому ее не закрасили. Остальные все закрасили. И второй раз, видно, пытались снять, и второй раз. Поэтому она серебристая и черная. Поэтому сейчас беру эту. Потом следующий этап. Уплотнители, которые я не хотел сразу устанавливать, так как я еще тут буду наклеивать карбон. Мне нужно будет уплотнители. Но ничего страшного. Я уплотнители сейчас установлю. Потом, когда карбон буду, потом я его немножко отсуну. Аналогично также стекло опущу, отсуну, и мне тут место есть его все. Потому что мне в первую очередь надо, карбон ерунда, поставить ручки, потому что меня терзают смутные сомнения. Купил я в магазине самые короткие болты, которые есть. Вот так они выглядят. Я думаю, достаточно. На всякий случай шайб еще взял, чтобы далеко их не ввинчивать, чтобы, ну, хотя бы на болт зашли чуть-чуть больше. И достаточно. Держаться будут намертво. 10 штук я взял. Так, где-то еще один. 10 штук запас. Ну, вот так вот у меня в планах. Ну и начну я, конечно, сборку с этой, с водятловской. Потом с той, ну и так далее и тому подобное. Потому что когда передние обшивки будут уже установлены, вся электрика тут, само собой, и она тут завязана. Если тут отключена, соответственно, никакая с них не поднимает. Поэтому и, соответственно, та не поднимает. Не знаю из-за чего, но устанавливая одну, не установив ту переднюю, там не открывается. А устанавливая и ту обшивку, открывается. Поэтому задние не запитаны, они так хоть так, а эти обе нужно вначале собрать полностью, с обшивками, со всем, а потом уже заняться задними. Но пока смотрим дальше. Дорогие товарищи, неужели этот момент настал? Наконец-то, вроде бы, не точно, но, по-моему, все я уже с машиной сделал. Все, что в моих силах, все, что нужно было поставить, все я установил. Надо еще внимательно все осмотреть. Хозяину я еще не звонил, так как я звоню тогда, когда уже машина стоит на улице. Вроде бы все нормалек, вроде бы все установил. Стекла почистил, не наклеивал я сюда карбон, сам наклеивает пускай. Установил я новые уплотнители. Кстати, вот тут вот только что установил, сейчас еще сюда вот установлю. Все, как видно, везде новые уплотнители. Идут вот эти вот по поводу ручек. Ну, прям все капитальненько. Ну, красота. Теперь все четко. Теперь видно, что ручка покрашена, не покрашена резинка. Она тут была покрашена изначально и серебром, и черным. Я все это почистил. И теперь видно, что цвет машины с резинкой не отличается. Вернее, отличается она матовая. Поэтому это говорит только о том, что все тут снималось. Все аккуратненько, все четко. Все везде открывается. Багажник, капот. Она останется так в пыли, не буду я ее мыть. Тут аналогичная ситуация. С хозяином потом договорюсь. Будет машину собирать. Потом подъедет, соберет машину, подъедет. Я ему в кое-каких местах уберу мусор, где найду. И все, и на этом будет конец. Зеркала установлены. Дворники установлены. Жабо покрашено. Все четко. Зеркало, о котором я говорил, которое осталось без стекла, оно так и осталось. Пускай ищет такое, которое надо. Молдинги я установил. Как видно, закрутил. Все хорошо получилось, все замечательно. Что с этой стороны, так как я тут менял порог, я тут переживал, что не станет. Все стало хорошо. Никаких зазоров, нигде ничего не черкается. Все так в пыли пускай остается. В каком состоянии он мне машину подогнал, все так было в грязи, в таком и пускай забирает. Так, что еще? Что еще? Так, надо не забыть передние колеса затянуть, так как я их снимал, делал, тянул машину.
Так, еще что мне останется? Ну, вроде бы, как будто и все. Так, вот этих вот не было, так как капот новый был. Где-то у него там валяются, или пускай новые. Вот это вот в клею или в чем-то, не знаю, это изнутри. Не знаю, что там изнутри. Я ничего тут не вырезал. Все, вроде бы пока все. Так, еще внимательно машину осмотрю. Внимательно. И если больше ничего от меня не зависит, выгоню еще на улицу, посмотрю ее. Если меня устроит, ну и, конечно же, буду звонить. Наверняка, наверное, это будет только вечером. Ну, мне главное, чтобы машина уже стояла на улице. Молдинги установил, все четко. Конечно, немножко не покоцанные есть, ну, нормально, все стало. Все хорошо, вроде бы все даже и неплохо. Ладно, вроде бы все сказал, но это еще не последнее об этой машине. Конечно же, на улице я ее уже засниму окончательно, потому что гаражные условия и уличные — это две разные вещи. Все, ну а теперь смотрим дальше. Ну вот так вот, дорогие товарищи, сижу я уже в этой машине. Металлолом уже даже язык не поворачивается сказать на эту машину. Хотя, конечно, еще ее нужно тут собирать. Не знаю, сколько они тут ее будут собирать. Самое главное, чтобы внешне ее не покоцали, потому что подполировать буду я. Так как тут еще есть мусор на машине, я буду подполировать. Ну и, конечно, если покоцают, попросят что-то сделать. Постараются, конечно, скажу, чтобы осторожненько. Ну а я, конечно же, перед тем, как вылезу, покажу вам, как машина смотрится. Я ее не вытирал, смысла нет. Ну а пока, дорогие товарищи, перед тем, как вылезу, пожелаю всем здоровья, никому не болеть, смотреть мои видосы. Ну а теперь вылазю и смотрите.